Мне подарили необычный подарок. Напольный камин. И это видео мой честный отзыв. Если кто захочет купить, обязательно посмотрите. У него железный и очень надежный каркас. Видел, что подобные деревянные протекают. Я долго сомневался, стоит ли такое держать дома. После приобретения мой вердикт: точно нужно. Но брать нужно именно железным. Камин выглядит очень эстетично. Теперь мы с друзьями частенько в него залипаем. Еще он неплохо согревает и дарит уют. Рекомендую сразу брать 2 бутылки жидкости для розжига, так как он быстро заканчивается. К слову, не воняет и ничего не протекает. Небольшая пометка, что в комплекте жидкости не было. Это не реклама, поэтому могу скинуть ссылку в комментах, если кому-то будет нужно. Всех обнял, на связи.